с клубком. Возможно, придумать не сможешь ни разу. Должно у кота быть 3 имени сразу. Первое имя, что для обихода, придумать тебе не составит труда. Мурзик, Анфиса, Плутоша и Фунтик. Любой из них подойдет для кота. Имя второе должно быть значительным, какого не взять на помойке любой, чтоб кот ощущать мог себя исключительно, топорщить усы и держать хвост трубой. Но клянусь головой, угадать не сумеешь, ты последнее тайное имя кота, и как бы его не просил ты об этом, его не откроют тебе никогда. Ты родился слепым, видишь ночью как днем. При дворе был не раз королями знаком. В глубине мягких лап прячешь когти свои, гордо бродишь один, сам себе господин. Джерри умеют, Джерри творят, Джерри могут и Джерри хотят, Джерри прыгают, Джерри следят, Джерри думают, Джерри глядят, Джерри умеют, Джерри творят. Из балкона в остаешься ты цел, беспокоишься, чувствуя в небе грозу. Можешь в тени скользить по карнизу до стен, не забудешься даже в дремучем лесу. Это Джерри умеют, Джерри творят, Джерри могут и Джерри хотят, Джерри прыгают, Джерри следят, Джерри думают, Джерри глядят, Джерри умеют, Джерри творят. Но ведь лепить свет мой, долго дошло, разбираешься в ноги, знаешь латы, молчими копыть, ассистентом случалось, пригласили у черта, не забором на ты. Маленькие жители огромной планеты, любезный четвероногий, мне кажется весьма странным, что сегодня, в начале 21 века, осталось совершенно забытым и неизученным слово «брыщ». Это ужасное слово «брыщ». Вряд ли можно встретить в каком-либо словаре. Люди не придают слову «брыщ» большого значения. В то время как для нас, маленьких жителей огромной планеты, с этим словом «брыщ» связаны потеря тепла, уюта, еды и даже жизни, если хотите. Мы бездомные коты и кошки. Нет порой у нас еды,
Егорка, пришла пора положить конец такой неслыханной несправедливости. Разумеется, судить человечество мы не можем, а вот дать соответствующую оценку их поступкам мы вправе. Вот вы, бездомная кошка. Я? Да, вы, подойдите ко мне. Кличка? Киса. Что Киса? Меня зовут Киса. Скажите нам, Киса, как и при каких обстоятельствах прозвучало ваш адрес это ужасное слово «брыщ»? Я право не знаю, я забыла. Я право не знаю, я забыла. Во дворе зима, в подвале холод, извините, собачий. В желудках пусто, а нас забыла. Меня не выгнали, я сама ушла. Тихо! Ничего не таяя, не преувеличивая, расскажите нам, Киса, свою историю. Моего хозяина звали Егор. У него была очень хорошая мама. Ну вот, все было как-то так. Киса, не заигрывай и не подлизывайся. Я на вас сержусь. Вы с Егоркой вот какой беспорядок навели. Беспорядок? Я не вижу никакого беспорядка. Егорка такой аккуратный. А, Киса, аккуратный говоришь? А вот учебники кто разбросал? Учебники? Я разбросала. Ты? Хорошо. А вот туфли кто разгрыз? Тоже ты? Нет, туфлю разгрыз Егорка. Ну смотри, Киса, что-то ты сегодня слишком развеселилась. Смех – это плохая примета. Хочется любому домашнему зверю найти большого друга поскорей. Привет, ушастиков! Егорка! Егорка, Киса. ты уже пришел домой? Не играйте в комнате в мяч, а то хоть что-нибудь да разобьете. Я помню тот случай с люстрой. Ничего, Альба, мамуль, честно сказал, мы с Кисей были на цыпочке ходить. Да-да, на цыпочках. Хорошо, но предупреждаю, если вы хоть что-нибудь разобьете, даже маленький горшочек, ты, Егорка, у меня получишь ремня. Тебе ремня? А тебя, Киса, я выгоню. Тебе ремня, а меня выгонят. Не верит, играем в мяч. Играем. Кто? Еще раз повторяю, кто из вас это сделал? Это я, случайно. Егорка, она... Ну что ж, ребята, я вас предупреждала, чтоб на ней здесь не было. Не надо, не ругайте Егорку, я сама уйду. Егорка! Хорошо, Егорка, а ты мне помоги убраться. Что скажете? Что говорить, Егорка поступил скверно. Ремня испугался. Какие будут предложения? Наказать мальчишку, сурово наказать. Принято! Именем котов и кошек, собак, кроликов, черепах, ежиков и других домашних четвероногих
школьник Егорка из квартиры номер 14 приговаривается к нашему всеобщему неуважению. Кажется, к нам кто-то. Пустить? Разумеется. О, пардон, месье. Я вижу, вам кажется холодно. Разрешите поцарапать вам спинку. Отойди по-хорошему. А не видишь, совсем замерз он уже. Продолжаем наш, если так можно выразиться, процесс. Вернее, вследствие кого или чего мы вынуждены жить на чердаках или в подвалах. В несколько стесненных условиях. Дорогой Мурлык, вы у нас совсем недавно. Не расскажете ли нам свою историю? Не бойтесь, вы вас не обидите, вестись как дома, а у вас есть свой дом? Я не знаю, был ли когда-то у меня свой дом. Я не знаю, какой он должен быть, холодный или теплый. Когда я находил какой-то дом, меня почему-то выгоняли. Так почему же тебя выгоняли? Я не знаю, когда я находил какой-то дом, у меня была одна радость. Я любил петь, особенно ночью, когда звезды появлялись на небе и наступала тишина во всем мире. Я забирался на крышу и пел. Но вместо того, чтобы порадоваться вместе со мной, люди начинали ругаться, кидать меня, чем попало, и кричать это ужасное слово «брысь». Рыжиком Мурлыка вышел на карниз. У него на лапках белые перчатки, у него на шее белый кис-кис. Вместо микрофона ход берет Мурлыка. Песенка не новая, но зато своя. Кис-кис мяу, вот и вся музыка. Кис-кис мяу, вот и все слова. Не мешайте людям, спать давно пора. Прекратите музыку. Это что за конкурс посреди двора? Вместо микрофона ход берет Мурлыка. Песенка не новая, но зато своя. Кис-кис мяу, вот и вся музыка. Кис-кис мяу, вот и все слова. Микрофона кот берет Мурлыка. Песенка не новая, но зато своя. Кис-кис мяу, вот и вся музыка. Кис-кис мяу, вот и все слова. Вместо микрофона кот берет Мурлыка. Песенка не новая, но зато своя. Кис-кис мяу, вот и вся музыка. Кис-кис мяу, вот и все слова. Я понимал, что мне надо уходить. Не расстраивайтесь, не грустите. Вы можете остаться у дяди Филофея. Правда, дядя Филофей? Конечно, здесь может остаться любая кошка, кот или котенок, у которых нет дома.
Но не теряйте надежду найти свой дом с хорошими хозяевами, где вас будут любить и уважать. А я даю слово нашему таинственному незнакомцу. Уважаемый, вы не представились? Я кот Бас из 5-го этажа. Я Воликов. Я за Воликом еду танцевать. Не хочу видеть козирки. А почему ты должен сидеть в корзинке? А потому что моя хозяйка известная артистка. Она меня поет, танцует. И я устала слушать. Я лучше козирки и ей командировать. Слышите? Слышите? Это она поет? Вас же не выгнали, вы сами ушли. Зачем? Почему? Не понимаю. Я хочу уступать. Я вот бессмертный. Это я звезда. Звезда! Кис-кис-кис-кис, кис-кис-кис-кис, Барсик мой, мальчик мой, ты где? Кис-кис-кис-кис, кис-кис-кис-кис, Барсик. Это вода. Удрала певица Изабель? Она такая Саша, переживает. Все, Коль, не понимаю, ты чего? Нехорошо все это, нехорошо. Барс, по-моему, вы сами виноваты. Сами. Не понимаю, в чем я? Не понимаешь и не поймешь. Погоди, киса, может, и поймет. На этот раз суда не будет. Маленькие жители огромной планеты, послушайте меня внимательно. Придет пора, и наш замечательный Барс сам поймет, в чем он не прав. А пока, мужик, тебе слово. Кличку мою вы все знаете. Из какой квартиры? Можно сказать, из всех, из никакой. Я жил и в 8-й, и в 30-й, и на 2-м, и на 3-м этажах. И отовсюду меня просили убираться по добру, по здорову. А почему просили? Люди черного кота не полюбят никогда, не полюбят никогда. Да. Верят в то, что черный кот неудачи всем несет. По пятам за ним идет беда. Да. Кто-то выдумал про нас, это страшный рассказ. От него нам нет сейчас житья. Я обычный черный кот, у меня пустой живот, но душа всегда в твоем пути. Ша-ла-ла, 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 ша-ла-ла. Шкура черного кота, загляденье красота, от души до хвоста как нож уж нож. Но в глазах зеленый свет, значит в сердце столько нет. Всем готовы мы ответ помочь. Да, но кто-то выдумал про нас, это страшный рассказ. От него нам нет сейчас житья. Я обычный черный
дети верят в приметы. Если я перейду кому-нибудь дорогу, бронятся, а некоторые бросают меня чем попало. Кис-кис-кис-кис, кис-кис-кис-кис, Барсик мой, мальчик мой, ты где, Барсик? Ой! Какой вы черный? Я не совсем черненький. Обратите внимание на мои лапки. Они беленькие, не правда ли? Такое впечатление, то, что на мне перчатки с беленькими Ладно, извините, я что-то погорячилась. Хорошо. Кис-кис-кис-кис, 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 кис-кис-кис-кис. Кушайте, вы же голодные. Да! Что можно нет? Золотей! Как что делать, что делать? Есть! благодарны вам за то, что вы принесли нам угощение, а то нет никакого настроения, когда в желудках пусто. Зато сейчас хочется петь и танцевать. Друзья, поддержите меня!
могла бы ты исполнить для нас и наших гостей свою чудесную композицию «Таинственный сад»? Продолжаем наше собрание в присутствии гостей. Анфисушка, расскажи мне свою историю, расскажи. Да, это было давно. Тогда мы еще с бабой Капой жили вместе. Она была молодая, веселая, да и я была очень игривой кошечкой. Каждый раз, когда она приходила с работы, она спрашивала: «Анфисушка, ты выпила молочка? Анфисушка, ты съела сметанки?» И так каждый день. Годы проходили, я старела, и она старела, но ничего не менялось. Она также приходила и спрашивала: «Анфисушка, ты съела молочка? Анфисушка, ты съела сметанку?» Но один раз я заснула у бабы Капы на коленях. Я проснулась от очень странного звука. Знаете, это было похоже на сигнал машины. Я спросила у бабы Капы: «Что это?» Она не ответила. «Это за мной машина приехала. Забирает меня в дом престарелых». А как же ты здесь оказалась? А меня выгнали. И вдогонку кричали эти ужасные слова: «Брыщ!» Память блики лунного света, уведи меня, память, в полуночную сень. Там я встречу потерянное счастье свое,
прогулкуют разлапах. Бледнеет ночи, новый день тихонько бредет на мягких волнах. Солнце, юный цвет новой жизни, я должна ждать рассвета и подняться с колен. Там я встречу потерянное счастье свое новой жизни, новый день. Что крадется, как тень. Дай мне силы, что вновь вернуло счастье мое. Пусть начнется С одной стороны, старая кошка в доме явление не самое приятное, с другой даже слов не нахожу. У меня есть предложение. Говори. А сельский базар научись. Каждую ночь хотела тебя устраивать. А как это? А вот так. Мяу. Ну, вот и все. А как же ваша история, дедушка Филофей? Да, расскажите нам свою историю, дедушка. Да-да, расскажи, как ты очутился в этом подвале? Придет время, расскажу. А пока... Для вас, для всех зажжется этот огонек. И это не простой фонарь. Это огонек добра и счастья. Есть и солнце, и Настя, слезы горя, слезы счастья. Все приходится нам в жизни пережить и испытать. Но от горя не сломаться, но от счастья не сознаться. И поэтому мы будем неустанно повторять, как хорошо, что ты кому-то нужен, как хорошо, что ты еще и дружен, как хорошо, что ты в душе однажды зажег волшебный огонек добра, чтоб на планете нашей каждый, чтоб на планете нашей каждый, чтоб на планете нашей каждый согреться вокруг этого костра. Выступает студия «Музыка Перманент». Кошка Плутон, София Медведева, кошка Анфиса, Мария Сергеева. Вот Слонкин, Никита Слонкин, кошечка Киса, Настя Вахромеева. Надя Мигель, Кот Волк, Степа, Кот Степан, Степа,
Злодей Мисютин. Конбас Влад Васильев. А также с нами выступали наши младшие участники. Это не их дебют, но я думаю, они выдержали такое большое выступление. Они, конечно же, достойны громких аплодисментов. Ваши аплодисменты, друзья. Театр, студия «Музыка без границ», руководитель Татьяна Тауберг, город Москва.